яблони и груши, поплыли туманы над рекой. 13-летний Дима только учится играть на пианино, но уже делает большие успехи. Этот мальчик не просто творческий, его способности поражают. Помимо игры на пианино, он танцует, поет, читает, пишет стихи, а также изумительно рисует. К праздникам Дима оформляет кабинеты и комнаты своими творческими работами. Причем делает это с огромным энтузиазмом. Я эти рисунки нарисовала в 69-й годовщине Великой Победы. Дима очень хорошо рисует. И если необходимо нарисовать что-то в класс, например, к какому-либо празднику или украсить там классную комнату, то Дима всегда первый. Причем он всегда приходит и говорит: Ольга Николаевна, нужно что-нибудь сделать? Давайте я нарисую, там, вырежу и так далее. То есть здесь он самый первый мой помощник. Но больше всего Диме нравится выступать на сцене. Мальчик ежегодно участвует в конкурсе чтецов «Живое слово». В его копилке уже не один приз зрительских симпатий. И, конечно, мечта мальчика также связана с театральными подмостками. И, внимая весеннему шуму, посреди очарованных трав, все лежал бы и думал бы думу беспредельных полей и дубрав. Я хочу стать режиссером и театралом. Мечта, наверное, побывать в Московском театре и посмотреть, как люди выступают на сцене. Дима пишет не только стихотворения, но и рассказы. Несколько его произведений даже опубликованы в детском литературном сборнике. Здесь есть мои два произведения. Это сказка о волшебном солдатике и сказка «Волшебство вокруг нас». Дима также любит мастерить поделки и даже ходил на уроки вязания. Однако пока оставил это занятие из-за нехватки времени. Тут нарисован папа, мама, я, и то, что сердце символизирует нашу общую семейную дружбу. Все самые главные и заветные мечты мальчика исполняются пока только на бумаге. Но он верит, что однажды у него появится дружная и крепкая семья. Дима мечтает, что мама и папа будут радоваться вместе с ним его победам и поддерживать во всех начинаниях.